Вкусного всем! Канедерли – это тюфтели из хлеба и мяса, которые являются традиционным блюдом севера Италии, районов Трентино, Фриули, Венетто, то есть в основном Южного Тироля. Недаром слово «канедерла» – германизм, произошло от слова «кнёдл» – клецок Австрии. Это недорогая так называемая кухня для бедных – куцина паверо. Хотя то, что подпадает под этот термин, давно во многих странах хит ресторанчиков и дорогих ресторанов. К примеру, та же пицца тоже куцина Павайра. Очень недорого и необычно, что и почему по ходу видео рецепта, а ингредиенты в конце видео и в описании к нему. Для начала нарежем лук, пару луковиц, средними кусочками, затем он перемелится. Чеснок пару зубчиков тоже измельчим. И чеснок и лук на небольшом количестве сливочного масла потушим минут 5-7. Тут не используют растительное, тушим на небольшом огне до появления легкой желтизны. Так начинают, кстати, подготовку к ризотто. У нас на канале есть пару рецептов ризотто. Затем остальные продукты. Нарежем цедру с одного лимона. Снимайте шкурку, максимально не затрагивая белую часть. Она горчит. Измельчить необходимо до мелких кубиков. Впрочем, мне не очень нравится присутствие лимонной цедры в этом блюде. Но в оригинальных рецептах она есть всегда, пожалуй. Необязательный, но весьма часто употребляемый в печеночных канедерли сырокопченый бекон или прошутто, а можно взять хамон. Грамм 100. Его нарежем небольшими кубиками, все еще будет измельчаться. Зелень петрушки нарежем с пару столовых ложек. И время одного из главных ингредиентов – говяжьей печени. Грамм 400-500. Для начала удалим пленку, подцепив пальцами, и ими же помогая постепенно отделять пленку, это легко. Она снимается как чулок, если печень свежая. Также удалим крупные сосуды, с ними сложнее, но вырезать необходимо, будут жесткие кусочки. Нарежем на куски и сложим их в измельчитель или кухонный комбайн. Взобьем туда два яйца, сырокопченый бекон, зелень и цедру лимона, полстакана не больше цельного домашнего молока или нежирных 10% сливок, щепотку соли, щепотку черного молотого перца, майорана с чайную ложку. Вообще в идеале свежий майоран. Чуть меньше чайной ложки молотого мускатного ореха. Иногда его заменяют на молотый душистый перец. И остывший лук с чесноком. Измельчаем в полужидкую без кусочков массу. Печень легко измельчается именно в эту полужидкую массу. Вот такую. Второй главный ингредиент – черствый хлеб. Именно черствый. У меня вот столько скопилось как раз на это блюдо. Требуется 250-300 грамм. Чем хлеб черствее, тем меньше веса его будет необходимо. Нужно его разломать на мелкие кусочки, руками, скалкой, в общем, как вам будет удобно. Вот такие кусочки хлеба мы зальем печеночной массой. Хорошо вымешаем. Все, даже маленькие кусочки должны ею покрыться. А для придания общей массе еще большей густоты добавляют муку, грамм 40-50. Можно заменить на такой же вес манки. Еще раз вымешаем. И обязательно, чтобы сухарики хлеба основательно пропитались влагой и сделали массу вязкой, отправим в холодильник. На 1 час, можно на 2. Достав из холодильника, вы видите, масса уже не такая текучая, а вязкая, как пластилин. Из нее очень легко лепить шарики диаметром до 5 см. Как говорят итальянцы, как маленький мандарин. Последний этап приготовления – варка в бульоне. Я нагрел полтора литра воды и добавлю туда замороженные кубики бульона фюме. У нас есть рецепт на нашем канале. Очень удобная штука. Сварил раз и надолго у вас под рукой любое его количество. Или можете сварить свежий бульон. Но бульон обязателен. Подсолим по вкусу. Когда он закипит, обязательно, чтобы закипел, опускаем в него шарики канедерли. И накрыв крышкой, варим 15 минут. Подают канедерли в том же бульоне, в котором они варились. Иногда путают, называя это блюдо супом с кнедлями. Это канедерли в бульоне, а никакой не суп и посыпают натертым пармезаном. Или не посыпают, это не обязательно. В разрезе вы видите, что кусочки хлеба сохранили цвет. При этом все канедерли безумно нежные. Такую нежную печень вы еще не ели. Про цедру я уже говорил. А вообще это вполне наша славянская кухня по вкусу. Но по нежности и оригинальности это точно канедерли дефигато. Итальянский север у вас на столе. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма. И будьте здоровы.